20 листопада в актовій залі кузнецовського міськвиконкому відбулася зустріч мешканців міста для обговорення проблеми безпритульних тварин. Щоправда, небайдужих мешканців зібралося трохи більше 20. участь у заході взяли представники влади міський голова Сергій Іванович Анощенко. Виконуючий обов'язки директора Кузнецовського міського комунального підприємства Володимир Павлович Афанасьєв та депутат Кузнецовської міської ради, голова постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, комунального майна, приватизації транспорту, зв'язку та енергозбереження Сергій Васильович Макарук. Міський голова повідомив, що притулок на 9 вольєрів побудовано. Там, за його словами, можна утримувати максимум 30 собак. Більше місця для побудови притулку у місті немає. Крім того, існує велика проблема фінансування. 300 тисяч з бюджету на отримання притулку ніхто не виділить. Міський голова наголосив, що в першу чергу його обов'язком є захист громади міста. От я, як міська влада, перше кого я маю захищати Бродячих тварин чи тих дітей, які вони покусали. Такое Ми... впечатлення, що тільки у вас фіксуються укуси да. де збираються депутати, все, більше нічого. Да. Не укуси. Про... ви кожен понеділок, якби були не. на оперативній нараді, коли Сухоруков… И mm -hmm. Кацюбинский докладает сколько покусано за тиждень. Так Сухороков сам а в газете ну, как ну, раз было указано, что кусают, это чаще всего кусают хозяйские собаки, которые ходят без намордника, вот эти волкодавы, агрессивные. Чаще всего кусают старые. Нет, нет. Одна собака никогда не кусает. Бездомные, лоистоянецы, лоистоянецы. Давай я вот это чуть-чуть отступление, извините, что... Пожалуйста, чуть-чуть отступление. Я в этом деле 8 лет. Раньше я только так считала. А теперь я знаю, что если есть бродячая собака, она спрячется, это стоп. Она боится. Тихо, тихо. Я уже 8 лет. Я... Но, как правило, это человеческий фактор. Да. Я видела в своих глазах, я видела в своих глазах, покусала девочку собака на базаре. В собаке истерильная рана. Идет девочка и пальцем туда. Да. Забили камнями, кричат, собака. Понимаете, пока, человек, пока нарушен принцип «живи сам и давай жить другому», пока действует сталинский принцип «нет там, человека или какого-то существа, нет, нет, нет проблем», пока мы никогда не будем разбирать, когда есть отношения между человеком, ну какие-то в суде, их рассматривают, и сторону какие певших, и те, кто пишет заявление. Между собакой и человеком никогда не будет рассматриваться. Если покусала, Думку, что добрядших тварин Кузнецовского Кузнецовскую и просудник, ветеринарный ликар Ефым Яковлевич Комиссаров. Кузнецовская, что не проблема добрядших и беззорных злых собак. Здесь я вот за этот месяц, сколько ходил, я видел две стаи в одной три собаки, и что очень печально, с ними собачка типа терьера с хорошим мошенником ходит вместе с бродячими. Это уже угроза, И этой собаки не то. В первую очередь, проблему ты рассматривать сегодня как эпизодическую, инфекционную проблему. Бродящая собака – это источник инфекции, особенно для детей. Не зря вот товарищ сразу песочница. Песочница – это, это бомба сегодня среди города, потому что собаки и кошки бродят там управляются, а это лохи, это сальмонеллез, это самая страшная хинококос, который может проявиться у человека через 30 лет только после заражения. А дети там ковыряются, а там яйца и хинокока водятся постоянно. Дальше. Вся проблема стоит вот в чем. Сегодня не, не зря неправильно встали, что на Украине в Украине законов. Есть. есть. Есть закон об ответственности за покусы. Во гражданку покусал, а в законе сказано, вы можете владельца снять согласно закону, постановление закона, постановление Кабинета Министров, до 15 тысяч гривен. Вот за такие покусы нанесенный плюс лечение. Ну он сказал, что мне это тысяча, что я только заплатил. Тьфу. Есть. Я боюсь, а есть что общий украинский выкупал. закон о содержании животных в городах и в пунктах Украины. Кузнецовский, он не соблюдается, я вам скажу. Потому что идет э, девочка, вот идет собаку, довольно крупную, на тонком поводке. В случае чего она ее не удержит никогда. И потом собака, которая выросла в семье, она считает, что она живет в стали, Она смотрит, вот скажем, жена кричит на всех дома. Это главное. Вот это. Муж меньше кричит, второстепенный. Ребенок вообще молчит. Все на него кричат он подчиненный, и собака его спокойно, и таких случаев очень много, грызет ребенка. И особенно остается, когда с ним одна, она его даже может загрызть на поводу Таких случаев за 50 лет работы, о чем я знаю очень много. Теперь о покусах. Покусов тоже масса. Вот там, где я работал, значит, сейчас в Кузнецов, за 8 месяцев было покусано в населенном пункте э, 16 тысяч человек, это примерно в три раза меньше Кузнецовска, 92 человека. Из них 4 покусанные кошки, три домашних, там по памяти говорю. один кошка бродячая, и пришлось накладывать карантин по бешенству, потому что это, первых, это бешенство, потому что бродячая собака не прививается. А остальное, и один бродячий собакой, и один волчица зашла во двор. Все. Остальные 90 случаев, это покусы вот этих наших домашних любимцев. Они грызут людей. На, на 99% они грызут людей. Бродячая собака, она ищет у человека в силу своей защиту, она ищет у человека корм и порт. правильно. И никогда, если ее не трогать, если на нее резко не махать рукой, и не кидаться, если ее не, если ее не бояться, она не укусит. Собака чувствует в вашем организме накопление адреналина, то есть страх. Это адреналин она этот запах четко. Если она уловила, что вы испугались, она, но она не будет кусаться. Она просто рычит, проявит агрессивность, покажет, что она вас уже не боится. Дальше, вы говорите, стерилизация. Собака живет, я недолго говорю. Собака живет в среднем где-то ну, от 12 до 18 лет. Есть случаи, когда 30 лет прожили собаки но Сегодня мы ее стерилизуем. А выход какой? Нельзя сегодня постоянно накапливать собак в питомнике. Да и за счет чего его строить вот эти питомники, за счет чего их кормить там. А собака ест хорошо, ее кормить надо, чтобы она выжила, потому что вот кошечки не выживают, потому что они питаются черти чем в этих подвалах. И болезни всяких сопровождают. И конъюнктивит это еще не болеет. так, вот да. Так вот это самое. Подержали ее 10 дней, стерилизовали, подержали, вылечили и куда? Свет. Выпустили. Потому что мы же гуманные, хотя слово гуманные к животным, например, нельзя. Это к человеку вот, относится гуманизм. А гуманизм в отношении животных это исключить э, всякую беду и болезни, которые животные переходит к человеку. Вот настоящий гуманизм в, в отношении животных. Поэтому первое, что нужно сегодня сделать к э, проблеме с собаками, это абсолютная поголовная регистрация всех животных, находящихся в частном пользовании у людей. И с них же... За реєстрацію брать деньги і от на чити її можна содержати знайти присутні захисники тварин серед шляхів вирішення проблеми бачать такі: Побудову державної ветклініки, де були доступні ціни на стерилізацію, проведення бесід із школярами за участю ветеринарів на тему утримання та догляду за домашніми тваринами, відло тварин до притулку. А у випадку, якщо хазяї не з'явиться протягом 10 днів, усипіння тварини. Та всі ці пропозиції лише слова, котрі не мають ніякої сили без конкретних дій. Тому першим кроком до реалізації мети захисників тварин стало створення громадської організації собаководів та захисників тварин. Список членів організації почали формувати одразу по закінченню зустрічі.